Расскажите, что у вас за аллергия? Я чихаю бесконечно, у меня красные глаза чешутся. Мгм. Вот. Иногда болит еще голова от этого, если сильно прям. Мгм. Но это каждый день. Это уже третий год примерно. Третий год. Мгм. Дышать невозможно. Да, я, кстати, ходила к врачам, они сказали на какую-то полынь. Ну, у меня никогда в жизни не было аллергии на полынь. Они сказали, ну, мы не знаем тогда на что. Блин, Ага. это бред. Они Всё, сказали, да. не может быть полынь, потому что в феврале нету полыни. Оно с февраля по ноябрь. Тяжело. Надеюсь, я тебе помог. Как твой нос, кстати? Нормально, все отлично. Как все видят, я не чихаю, и у меня пока что не болят глаза. Отлично. Хотя такое за последние 2 недели я не помню. Потому что сейчас прям какой-то пик Ага. этого. Отлично. Я просто счастлива. Я буду сейчас наслаждаться временем. Задам такой глупый вопрос. Как вы думаете, зачем этого? Блин, не знаю. А если бы знала? Чтобы я с ума сошла, мне кажется. А зачем мне сойти с ума? Я понятия не имею. Я замучилась, я правда замучилась, я не могу спать, я не могу никуда ходить, я не могу себе вообще представить какую-то такую общественную жизнь, я постоянно чихаю. Я сейчас пошла к врачу, я вышла сразу, я чихаю, я не могу, Мгм. я не знаю. А что хорошего в этом? Ничего вообще. Какое позитивное намерение за этим симптомом? Это смешно, когда я чихаю, все смеются надо мной, все. И что в этом хорошего? Вообще не знаю. А если Это задуматься? можно об этом поговорить, Ага. наверное. Зачем? Какая-то тема для разговора может быть в какой-то компании общая, потому что я так влилась в это. Оказывается, у всех давным-давно аллергия. У меня никогда в жизни ни на что не было аллергии. Вообще никогда. И тут, наверное, лет в 26-27 я начинаю внезапно, у меня начинают чесаться глаза, я начинаю чихать, я начинаю задыхаться, от чего-то страдать. Ну, можно об этом поговорить. Все. Мгм. Никаких плюсов больше нет, потому что оно не внешне некрасиво, у меня натертое, вечно слизистый нос, и это неудобно, дико неудобно. А если еще раз тот же самый вопрос, что хорошего в том, что я чихаю и не могу выходить на люди? Я не знаю, я сижу дома. И что в этом хорошего? Я отдыхаю, я смотрю телевизор. Так. Я не могла. Мгм. А мне этого хочется? Иногда да, конечно. Давно хотелось и не могла себе позволить? Наверное, нет, потому что маленький ребенок был, вообще не до этого было. То есть хотелось отдохнуть? Я думаю, да, как и любой мамочки, конечно. Хорошо, хорошо. Давай-ка, ну то есть это как знаешь, как следствие, да? То есть преимущество всегда есть. У каждого симптома есть преимущества, свои плюсы, какое-то позитивное намерение. То есть тело само себя разрушать не будет. Оно подстраивается под наше бытие. И нам это зачем-то нужно. Да? Давай посмотрим, где появилось это и что послужило причиной. Вот когда ты чихаешь, вот вспомни, вот там какие-то приступы, да, чаще? Когда чихаешь, там приступы у тебя, да? Можно и так сказать, ну просто целыми днями я чихаю. Вот я Да. когда, единственное, что мне приходится спать, я бывает даже днем ложусь спать, чтобы перекрыть все эти симптомы, потому что это невозможно. И Мгм. я не чихаю, когда сплю, я только просыпаюсь, буквально 4-5 минут, я начинаю опять чихать. Хорошо, вот вспомни последний раз, когда ты чихала. Перед тем, как вам нажала. Я не могла нажать, я чихала. Давай на ты, чтобы было легче и понятнее, и проще намного нам. Ну, ладно. Смотри, вот перед тем, как ты нажала, ты чихала. Да. Что там за ощущение, которое запускает этот чих? Бесит. Меня это Ощущение. бесит. Ощущение. Что там за ощущение? Вот я чихаю. Вот я сейчас чихаю. Злость. Нет, это чувство. Ну, А ощущение– это тактильность.
То есть это вот я сейчас к себе прикасаюсь, это ощущение. Сейчас я ощущаю. А злость это мысли, это чувство. Да. Вот я Есть. чихаю, вот мне хочется чихать. Как я ощущаю, что мне хочется чихать? Что в теле происходит? У меня что-то накапливается. Мгм, Я где? не могу терпеть. Ну, в носу, наверное, где-то на лице, в голове. Я не могу даже это блокировать. Очень-очень-очень-очень редко я могу как-то сдержаться, но вообще это что-то постоянно вот накапливается, Мгм. и я не могу этому противостоять. А что накапливается? Я не знаю. Отлично. Давай сейчас понаблюдай. Вернись ко мне, пожалуйста. Да. Понаблюдай сейчас за своим телом, что будет происходить. Вот Мгм. вспомни тот момент, когда ты чихаешь. Мгм. Что сейчас в теле происходит? У меня чешется нос. Отлично, отлично. Сфокусируйся, пожалуйста, на этом ощущении. Мгм. Сколько тебе полных лет? 25. Нет, 25. сейчас 30. Нет, сейчас 30. Поэтому Вот. я говорю, сколько полных? Хорошо. 30 полных лет. Мне 20 лет. Есть это ощущение в носу? Нет. Мне 25. Есть это ощущение? Чуть-чуть, да. Отлично. Мне 23. Есть это ощущение? М-м. Мне 24. М-м. Мне 25. Отлично. Какое яркое эмоциональное событие произошло в моей жизни в возрасте 25 лет? А, Блин, я не помню точно. Но там было много событий. Вот это вот что это сейчас? Вот А, это вот здесь вот эта картинка, что это было? Сейчас ты видела картинку, что это было? Я не видела. Ну, Да. расход с мужем. Так. Да, вот это Потом вот. у Вот меня это. была болезнь мамы сильная, я узнала. И вот как бы я осталась одна, такой стресс дикий. Мгм. Какой-то выход из зоны комфорта. Мгм. Новые знакомые, новые подруги. Вообще новый опыт. Мгм. Все другое. А какое яркое эмоциональное событие было связано именно с этим ощущением? Ну, я не знаю, наверное, то, что я начала все сама делать. То, что я Так. осталась одна с ребенком Мгм. и переживала трудности в чужой стране. Так. Это связано с этим ощущением? Наверное, да. Наверное, да. И вот я осталась одна, переживаю трудности. И как мне от этого? Ам, Сложно сказать, потому что, с одной стороны, мне дико страшно, но я как бы беру себя в руки, не даю волю чувствам. Мгм. А с другой стороны, мне вообще хочется просто орать, кричать и просить о помощи. Мгм. Вот мне сейчас 25, и я там. Я расхожусь с мужем, мама там болеет, я в чужой стране, мне тяжело. И какая я там? Если я смотрю на себя, какая я там? Очень уязвимая. Уязвимая. Мгм. Еще какая? Ам, Очень эмоционально открытая, чувствительная, ранимая. Да, какая-то боящаяся, я не знаю. А какой мне там хочется быть? Хочется быть сильной, спокойной, уверенной, счастливой. Отлично. Давай поработаем с этой ситуацией, и потом посмотрим. Мне один день, я в животе у своей мамы. Как там ощущение? Хороший. Отлично.
Отлично. В этот день ко мне приходит сам Создатель, сам Господь Бог и говорит: дорогая Вика, в твоей жизни может случиться так, что в возрасте примерно 25 лет, когда ты будешь в новой стране, разойдешься с мужем и, возможно, заболеет мама, ты останешься одна, и тебе будет как-то тяжело. Ты будешь переживать, чувствовать себя, возможно, одинокой, уязвимой, эмоционально открытой. Тебе будет страшно, ты будешь не понимать. Но все это к любви, к счастью и к радости. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию ты научилась любить себя, научилась быть самодостаточной, полноценной и уверенной в себе девушкой. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию ты обрела уверенность в себе, гармонию и спокойствие. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию вот эта энергия бесконечной любви и уверенности в себе наполняла тебя каждый день, просто так и без всякой причины. Как ощущения сейчас? Тяжелые. Тяжелые. А вот это вот ощущение есть в носу? Да. Мгм. Сколько еще осталось? В процентах грубо. Я не знаю, 40. 40. Хорошо. Ну, вот это вот то, что нос чешется. Да? Вот мне 25. Есть это ощущение? Угу. Мгм. А что там такого произошло, связанное с этим ощущением? Вот просто все новое. Мгм. И что? И мне приходится адаптироваться, где-то молчать, как-то это все принимать, учиться. Мгм. Вообще, я в шоке. Тяжело. Тяжело. А что там нового? Что там такое? Какая конкретная ситуация запускает вот это вот ощущение? Ам, Само то понятие, что я одна, у меня нет рядом родных, у меня ребенок, я не знаю язык, мне дико сложно, и мне никто не помогает, и меня это бесит, А сейчас ты знаешь язык? да? Отлично. Давай доработаем. Мне один день, и я в животе у своей мамы. И в этот момент ко мне приходит сам Создатель, сам Господь Бог и говорит: дорогая Вика, в твоей жизни может случиться так, что в возрасте примерно 25 лет будет так, что тебе будет одиноко, что ты будешь бояться переживать всего нового, что будет страшно, что ты будешь не знать язык и будет какая-то неопределенность. И, возможно, будет такая нужда терпеть, соглашаться со всем, поскольку ты не можешь выразить свою мысль, что ты не можешь договориться. Но все это к любви, к счастью и к радости. Все это для того, чтобы именно через эту ситуацию ты обрела легкость. Легкость и уверенность в себе. Чтобы ты поняла, что именно через эту ситуацию ты научишься разговаривать на том языке, на котором разговаривают в этой стране. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию вот эта вот уверенность и жизненная радость, беззаботность и легкость, особенно легкость в восприятии новых любых ситуаций, наполняла тебя. Чтобы в каждый момент времени ты ощущала вот эту вот беззаботность, чтобы эта радость наполняла тебя в каждую секунду времени. Мне 30 лет. Вот буквально сколько-то минут назад я чихаю. И есть ощущение, нос чешется? Сейчас нет. Отлично. Мне 25. Есть там это ощущение в носу? Мне кажется, нет, я не знаю. Отлично. Вспомни, пожалуйста, последний раз, когда ты чихала. Мгм. Вот ты сейчас там. Есть Мгм. это ощущение в носу? Пока нет. На данный момент нет. Отлично. Вот так это работает. Вот эти ситуации запускают вот эти симптомы. То есть наш нос самый главный орган, да, если так обобщить. Да, он отвечает за восприятие людей, за ситуации, все. Когда это, как правило, часто конфликт зловония. Если нам запах человека не нравится, мы уходим. Если еда на запах нам не нравится, мы ее не едим. Мы не пьем все, что связано с обонянием, мы переносить не можем. Мы отходим от этого.
Да. От кого? И когда новые ситуации, и мы чуем, собаки тоже чуют, да, все звери чуют носом. И когда мне нужно удалиться, когда мне нужно ото всех отойти, закрыться, убежать, я чаще полагаюсь на свой нос, на свою интуицию как будто бы. И также все эти запахи, которые когда-то, в НЛП это называется якорение. То есть какие-то запахи мне напоминают о ситуациях, которые были в моей жизни. И когда я попадаю в аналогичные ситуации, эти запахи запускают обратно. И если для меня это когда-то был стресс, то эти запахи будут мне напоминать, то есть они будут меня триггерить. Я Мгм. как будто бы возвращаюсь назад. И поскольку эти запахи для меня по факту ничего плохого не, как на русском языке сказать, ну, они мне, сами запахи мне ничего плохого не делают. Но поскольку у меня был стресс, то мозг связал запахи со стрессом. И теперь, чтобы мне не попадать в этот стресс, мозг как бы убирает это. То есть наше тело пытается убрать этот запах из носа. Поэтому мы чихаем. Мгм. Вот она взаимосвязь. Еще бывает, что я даже не чихаю несколько дней, но 7 дней в неделю у меня красные глаза, они чешутся, мне их просто выдрать хочется. Мгм. И вот сегодня врач меня спрашивает, какой больше из симптомов, нос или глаза? Я говорю, 50/50. Так. А сейчас с глазами как? Ну, они сегодня болят целый день, красные, Хорошо. чесались, я чесала много раз. Сейчас есть это? Да, Мгм. Прямо сейчас чешутся или болят? да, да, мне больно моргать. Больно моргать. Мгм. Мгм. Сфокусируйся на этом ощущении. Мне 20 лет. Есть это ощущение? Мгм. Мне 25. Мгм. Мне 23. Нет, 24. нет, Мне 25. да. Какое яркое эмоциональное событие произошло в моей жизни, связано с этим ощущением? Что Я там? даже не знаю. Единственный раз я помню, когда это в первый раз произошло, у меня опухли глаза до такой степени, что у меня там вот такие щелочки остались. Это был мой день рождения. И что-то пошло не так, я хотела накраситься, я никогда не крашу. У меня, видать, пошла аллергия, наверное, на косметику или что. Я вообще на себя была не похожа. Это был мой день рождения. Это ужасные были фотографии. Я 2 дня страдала. Мгм. А что там такого произошло? Вот я пытаюсь вспомнить, что произошло. Мне 25. Какое яркое эмоциональное событие там происходит? Наверное, кто-то на день рождения что-то не так сделал или не пришел. Кто? Кто не знает? Не помню. А Я если на не кого-то звала, кого я звала? и подружек, я думаю. Каких подружек? Кого? Каких-то неважных, может быть. Может быть, важных. Ага. Я не помню даже, если честно, это было 4-5 лет назад. Но что-то вот пошло не так. Что пошло не так? Не оправдались мои ожидания. Какие ожидания? От того, что меня все будут поздравлять. Так, и? Кто не поздравил? Ну, вот кто-то, блин, не поздравил, я не помню. Кто-то не пришел и не приехал. Подружка вот одна приехала вечером с букетом цветов. И вот как раз она застала, у меня началась эта аллергия сразу, у меня пухло все. А кто не приехал? Я не помню. А если бы помнила? Если бы помнила, было бы хорошо, я бы сказала. Какие-то, наверное, люди, от которых я ожидала. Какие? Поздравления. Кого я там ожидала? Ну, я думаю, девочек близких. Каких? Кого конкретно? Не знаю. Я не помню, с кем я на тот момент дружила. А если бы я помнила, кто бы это был? Ну, допустим, Аня. Так. Аня пришла на день рождения? Нет, Ага. А почему она не пришла? не смогла. Я не знаю. Обстоятельства, наверное. И мне хотелось, чтобы она пришла на день рождения. Да, Я хотела ее видеть. да. Почему?
Потому что я люблю, когда меня поздравляют. И так как у меня здесь близких никого нет, я пыталась изо всех сил найти себе близких людей, убедить их в том, что они мне близкие, что они должны меня поздравлять, блин. Они должны мне все дарить. Я готовилась. Хорошо, хорошо. Так. А вот эта вот боль в глазах, что хорошего в этой боли? Я не знаю. Какие плюсы у меня от этого, что у меня болят глаза? Я постоянно хожу их мыть. Так. Вот. Что в этом хорошего? Не знаю, я умываюсь, мне нравится. Нравится умываться? Да, Чтобы что? чтобы быть чистой. А я чувствую себя грязной? Нет, но если у меня нет аллергии, я гораздо реже умываюсь, естественно. А что хорошего вот в этой боли? Зачем мне умываться так часто? Я не знаю. Если бы знала. Быть наверняка красивой, хорошей. Наверняка красиво, хорошая. Да? Да. А я считаю себя некрасивой? Нет. А зачем мне быть красивой, если я и так красивая? Ну, некоторые моменты мне не нравятся, скажем так. Как это связано с болью в глазах? Я не хочу себя видеть, я не хочу на себя смотреть. Бывает, да, да, да. А на что я не хочу смотреть? На морщины, на свой возраст. Тебе 30. Нифига себе, мне не 15, я хочу 15. Понятно. Это, Вот мне 25, и я там. Я накрасилась, и у меня глаза опухли. да. Я там. Я там какая? Блин, как будто я больная, опухшая, ужасно выгляжу. Так, и что мне от Мне этого? жутко стыдно за это. Перед кем? Перед подружкой, которая приехала меня поздравлять. Ладно. Давай-ка проработаем вот эту вот ситуацию. И потом посмотрим. Мне 1 день, я в животе у мамы. В этот момент ко мне приходит сам Создатель, сам Господь Бог и говорит: дорогая Вика, в твоей жизни может случиться так, что в возрасте примерно 25 лет, когда у тебя будет день рождения, и ты будешь ждать вот этих вот подружек, новых друзей, ты их будешь с нетерпением ожидать, и тут ты накрасишься, и будет какая-то аллергическая реакция. И у тебя опухнут глаза, и ты будешь чувствовать себя вообще какой-то, возможно, даже мерзкой, какой-то некрасивой и неприятной. И тебе будет не хотеться, чтобы ты сама себя видела, и чтобы другие тебя такое видели. И тебе будет очень тяжко в этой ситуации, но все это к любви, к счастью и к радости. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию ты полюбила себя, чтобы ты развила любовь к себе. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию ты научилась быть самодостаточной, полноценной и уверенной в себе. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию ты поняла, что ты красивая такая, какая ты есть. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию ты поняла, что близкие любят тебя такой, какая ты есть. И не важно, что с твоими глазами, с твоими волосами или с твоим внешним видом. Все для того, чтобы именно через эту ситуацию ты чувствовала гармонию, чтобы ты чувствовала уверенность в себе, чтобы ты чувствовала себя привлекательной, сексуальной и милой. Все для того, чтобы ты кайфовала и радовалась жизни просто так и без всякой причины. Как ощущение сейчас? Супер. Мгм. А вот сейчас есть это ощущение в глазах? Вот эта боль есть? Нет, почему-то. Мне 25 лет, я там на дне рождения. Есть там это ощущение? Ну, если сейчас говорить, то нет. Ну вот я сейчас там. Вот Нет. так. Я бы сейчас это по-другому пережила, конечно. Отлично. Ну, поздравляю. Спасибо. Помочь? С днем рождения заранее. С днем Я рождения. это люблю. Все Да. есть. Гораздо лучше. Мне можно не записываться к аллергологу, да? Ну, понаблюдая, ну, как правило, вот эти вот состояния, то есть вот эти события в нашей жизни, они запускают симптомы. Тело подстраивается.
и усиливает что-то. Да? Любой симптом, любая болезнь – это совокупность каких-то симптомов. А симптомы – это эволюция, подстройка тела. Если я сама самостоятельно не могу решить этот конфликт, то тело усиливает какую-то функцию. Самый простой пример: я хожу в спортзал, бодибилдингом занимаюсь, я поднимаю гантелю, тело подвергается стрессу, ну, допустим, бицепс, да, и во время стресса тело усиливает, то есть мозг посылает гормоны, чтобы клеток было больше, чтобы тканей было больше, чтобы мы приспособились к этой ситуации, к этой нагрузке. И со всеми другими органами точно так же происходит. Если какой-то симптом, это индикатор. То есть это нам сигнал: ага, что-то я не смогла пережить, и тело подстроилось. Да. Все просто, да, когда это знаешь. Когда не знаешь, все очень тяжело и непонятно. Мы бежим за таблетками или бежим за чем-то, чтобы нам помогли, и это нам на время помогает. Но как только мы сталкиваемся с похожей, аналогичной ситуацией, нас как будто бы отбрасывает назад, и все по новой.